смешно, достаю свой ствол, уберу тебя с двух ног. Рэп-о! Ой, Жень, отъезжай. Отъезжай назад. Потихонечку. Подожди. Мужикам помочь надо. Бам, блядь. Вот так. Живые там они ходят. Не знаю. Так и надо в моем городе, слез не видно, это город. Горячий нектар в холода февралей, как сладкий елей. Ох ты, я держу, все под контролем. Все под контролем. Опа, что произошло? Блин, он... Уёбок! Мразь! Новая машина! Мне сегодня достал мужик какой-то. Смотри, что творится. До Новочеркасска, где мы там остановимся? И у меня Приехали.
ты ж тебе потихоньку. Да выключи ты фары, долбоёб. Нихуя себе. Ебать! Ну и долбоёб. Блядь! Ёпарасоте. Решил заправиться. Ебать твою в доску! Дебил, блядь. Вот куда нес? Да и ездили. Блядь! Твою мать! Сука, дебил, блядь, я ж поворотник включил, блядь! Больше понять не могу. Диман, ну ты мне сейчас скажи, почему они настолько дорогие? И съебался, блядь. Ой, насрала уже. Видишь, как его поймал? Ничего себе, бедный, а не надо так не показывать. Да бедный пацан, она упнула. Видишь, смотри, она копытами бьет. Посмотри.
Ой, блядь. Oh, damn. What's up, huh? Wow! What is going on? Honey, please, Han, please, Han, don't, Han, please. Let's go over to the road.
Second, try to get some sleep. Yeah, Is so this gonna- mommy is gonna stay there tonight? Yeah, for sure. Oh my god! What? Damn, this guy just got rear-ended and this girl almost got... Woo! Shit! I am so glad I was not in that left lane! Jeff was always a big believer that disruptive small companies could triumph, Allbird says. It wasn't the end of the world. We knew we had a challenge. Rebuffed, the Riggio brothers went home and started working. Oh, my head!